Вівторок, 6 вересня, новини міста Жовті води. Дороги в місті ремонтуються за рахунок кількох джерел фінансування. Найбільше коштів виділила область. Значну суму зібрали і міські підприємці. Хто ще оплачує ремонт доріг, що вже зроблено та які вулиці на черзі? Про це далі. По останнім розпорядженням, коли я лично відділ, обща сума на капітальний ремонт дорог у місті Жовті води, як Водика, один чоловік. Но я не помню за свою жизнь, чтобы улицу железнодорожную капитально ремонтировали. Ну вот, наконец-то пришло, пришло то событие, когда железнодорожную капитально ремонтируют. Ну, кто заметил, два слоя кладут асфальтобетонное покрытие, в том числе я их попросил, они пообещали мне круг возле ГМЗ сделать за свои деньги, то есть за свой, безоплатно, то есть это деньги они сделают, я просто попросил, там яма некрасиво получается, на кругу ямы и выезжает на хорошую дорогу, поэтому они круг там сделают, то же самое. Это первый источник, это областной бюджет, в этом году примерно 20 миллионов, сколько на следующий год, скажем на следующий год, сумма будет больше, сразу скажу. Второй источник – это у нас Гарант Метис Инвест в городе Желтые Воды. За свои деньги сумма примерно 300 тысяч тоже делает ремонты. У них такая система приватбанковская, которая стоит за ними. Они все-таки заключают договор только ли с коммунальными предприятиями, которые будут ремонтировать. Спасибо, у нас есть коммунальное предприятие ПЖРО, которое делает текущий ремонт. И вот они только с ними заключили на, эту, на эту сумму ремонт. Часть денег уже освоили. Второй источник – это наш местный бюджет. Местный бюджет примерно, наверное, 1800 в этом году будет общая да, сумма на текущий ремонт. Примерно 800 тысяч примерно. Ну, часть денег уже вы освоили, я перечислил Кропоткина, улица Грушевского и так далее. И четвертый источник в этом году это достаточно приличные деньги, это 103 тысячи 100 гривен, это было данное примерно две недели назад, когда вы делали эту дорогу. Это деньги предпринимателей города Желтые Воды. Вот такие четыре источника. Гагарина мы делаем, делаем за деньги Метиз Инвеста текущий ремонт для того, чтобы она не развалилась на следующий год. На следующий год предполагается капитальный ремонт улицы Гагарина и мы хотели ее усилить еще. Евгений Анатольевич, будучи руководителем ЖКХ, говорит, что она была изначально усилена, сделано достаточно приличное покрытие, по поэтому, если вы заметили, там нету просевших ни ям, ничего. Но, тем не менее, мы еще хотим ее усилить эту улицу. Для того, чтобы у нас, если заезжали автомобили в город, опять же, то есть идеальный вариант для жителей, что вообще машин не было, шума не было, вообще ничего не было, была тишина. Вот. Но ситуация такова, что по больших городах и других городах, где есть предприятия, по-любому будут заезжать машины, они не будут по воздуху перемещаться эти автомобили. Поэтому самый кратчайший путь автомобилей в Желтые воды, это заезжать со стороны въезда в город Желтые воды, проезжать по этой улице и прибывать к этому объекту, где они разрушаются. Там буквально расстояние километра, наверное, полтора километра. Казакова. Казакова, кто ее внимательно видел, эту улицу, это выезд из города, то есть обычно ну, те улицы, которые имеют наибольшую транспортную нагруженность. Делать внутридомовые сейчас, когда у нас не сделано Казакова, когда у нас не сделано Кокарина, когда у нас Маяковского разрушена, Ну, может быть и правильно, но я так понимаю, по практике на самом деле сначала делают улицы, которые являются центральными, которые наиболее загружены. Посмотрите в Днепропетровске, вы идете за эти кварталы, там же все же пока в ямах, естественно, это правильно. Зачем делать в квартале дорогу, если центральная улица будет в ямах? Смысл этот. Вот. Поэтому Казакова, если кто будет внимательно смотреть, посмотрите, она уже на, на маленькие фрагменты уже просто развалилась. Это, эта улица уже она в, не, в состоянии, которое непригодно для езды. В этой связи на следующий год кап, капитальный ремонт запланированной улицы, в том числе да, этой Казакова. Но для того, чтобы она не разрушилась, текущий ремонт пожиро сделает и Казакова, потому что ямы там... Они делают тут вначале ямы, заделывают, а, уже потом, а после них уже яма опять разрушается. Близько двох мільйонів гривень заборгував Жовтоводський водоканал перед Дніпробленерго за електроенергію. Ще 4 мільйони складає податковий борг. Не дивлячись на це, підприємство на 100% готове до осінньо зимового сезону. Та й перед самим водоканалом заборгувало багато міських підприємств. Хто ж не сплачує за воду? подожникам, злосним ніплатільщикам. Это, к сожалению, ЖВК-26 на сегодняшний день уже 679 тысяч. Значит, я понимаю, что этот объект специфический, но э, и, и состоит на государственном бюджете. Но дальше мы тянуть за счет населения этот объект, к сожалению, не можем. Поэтому я прошу в том числе и вашей помощи в решении данного вопроса с руководством колонии мы встречаемся, они много Обращение готовьте на меня, проведем совещание совместное. Потому что колония для города, насколько я понял, единственное, что сделала полезное, это на повороте, на повороте от массива Ольховка, через переезд, до переезда, вернее, после переезда и до переезда, сделали, как смогли, ремонт ямы, той большой ямы, которая там была. Это именно колония сделала, взяла срез, потом они, кстати, его что-то делали, экспериментировали, и они, в принципе, правильно сделали. Они срез смешали с разогретым битумом. А битум они взяли покрытие, которое на крыше кладется, битумной основы. Они его растопили, смешали с этим срезом и сделали такое вот асфальтобетонное покрытие. В принципе, оно пока держится. Вот это колония делала. Это не пожирое делала. Это никто не за бюджетные деньги. Это просто колония решила вот так сделать как бы... Помощь городу, это пока единственная помощь городу, но ну, маловато, потому что, кто не знает, мы освобождены, у нас колония от уплаты за землю, поэтому ну, за воду надо, конечно, платить, естественно, поэтому, Игорь Анатольевич, пожалуйста, на меня обращение, соберемся и будем думать, чем они могут быть полезны, либо вплоть до того, что они пускай делают скважины там у себя, потому что ну, нельзя же брать товар и не оплачивать его. Тяжелая ситуация по желтоводству теплосети. На сегодняшний день 3 миллиона 617 тысяч. В связи с арестом счетов это предприятие вообще не рассчитывается ни по текущему потреблению, ни по задолженности. Значит, по ПЖРО на сегодняшний день 491 тысяча задолженность. По совхозу Желтореченскому уже переварила за 7 миллионов задолженность. Восток Руда 461 тысяча. Ну, а ті інші сільські райони, які по рішенню суду, вони погашають. для того, щоб в жовтих водах вчасно розпочався опалювальний сезон, Жовтовоцьк тепломережі потрібно близько 10 мільйонів гривень, щоб сплатити борги за електроенергію. Наразі підприємство знаходиться в пошуках коштів. Финансовые вопросы следующим образом мы планируем решать. Пройдет платеж поворотной допомоги, которую Горсовет выделил, 900 тысяч по Абанку. Здесь уже документы готовы сегодня-завтра. Если этот платеж пройдет, ну, это будет как бы наша кредитная надежность для Абанка, с тем, чтобы мы могли ехать туда и... просить кредит ориентировочно 3,5 млн грн на погашение задолженности за енергоноситель. Надіємося на розсрочку по электроенергіи после уплатити 900 тысяч, ну а остальные долги мы э, ну, розписали для себя, по крайней мере, каким образом будем осить. Ну і уже день пойдут, когда підет отопительный сезон. У зв'язку з дуже хитким становищем тепломереж міська влада пропонує жовтоводцям альтернативу автономне опалення. Щоправда, процес видачі дозволів на нього дуже повільний. Ось чому ми медленно двигаємося, скажу зразу. Мы не хотим уподобляться слону, который в посудной в подсудной лавке будет топтать эту посуду. Значит, Егор Борисович юрист, я юрист, мы стараемся сделать движение таким образом, аккуратно, чтобы потом нам не пришлось отвечать или откатывать назад эту всю ситуацию. И Сергей Александрович знает, о чем я говорю. Жители это тоже касается. Сейчас мы можем понаводобать разрешение, кому не попадя, а потом будут приходить к сюда к нам люди, которые будут выносить мозг, а что ж нам делать, мы же вот подключились незаконно, а теперь как нам же быть? Так вы же незаконно отключились, ребята. Давайте мы все-таки выполним всю последовательность действий, чтобы потом у нас не было вот этих судов и всяких движений. Потому что люди отключились незаконно, а начисление, так практика судебная. Верховний суд України, суддівна практика. Незаконно відключився. Так, да, в тебе немає централізованого. Ну, ти незаконно закон відключився. Будь добрив, платіть. Ось така практика Верховного суду. Вже кілька днів міські школи харчують дітей без участі комбінату шкільного харчування. Міський голова особисто побував в навчальних закладах і перевірив якість страв. Ось висновок. Очень много було крика і візга. По поводу того, что питание мы сорвем в школы. Мы оставим детей без питания. Вообще будет катастрофа. Катастрофы не произошло. Питание в школах организовано. И не хуже, чем было. Я посетил все школы. Посмотрел подготовку школ к новому сезону. Посмотрел все пищеблоки во всех школах. В лицеях, в гимназиях я посетил. И в том числе на 1 сентября был в некоторых школах. Питание организовано. Все нормально, катастрофы нет. Питание в каждой школе зависит от нескольких факторов, как, как работа в исполкоме. Это многофакторная модель, которая зависит от многих факторов. Питание в школах зависит от следующих факторов. Прежде всего, это субъективный фактор, связанный с опытом и отношением персонала к питанию. В садиках, в каждом садике по-разному питание, продукты все одни и те же, а питание разное. Связано с тем, что персонал по-разному относится к своим обязанностям, имеет разную культуру, имеет разный экспириенс в приготовлении еды. Вот и все. Одна может, как в одной из школ говорит одна девочка, правильно, в одной из школ, причем в одной из лучших школ, говорит, как это надо было мудриться испортить гречку. Действительно, я думаю, как это можно еще гречку было мудриться испортить. Ну вот такой есть персонал, естественно. Но это же не связано с тем, что не обеспечена логистика по продуктам питания. Есть проблемы субъективного характера. По поводу персонала, который работал в КШП. Практически весь персонал, который работал в школах от КШП, он там и работает. Продовження історії з безродними захороненнями на жовтоводських кладовищах, вислухавши на минулому тижні претензії начальника КП «Ритуальні послуги Сергія Бердичевського, міський голова дає відповідь. Сергій Павлович, по вашому підприємству, давайте договоримося так. Є була у нас проблема з безродними в місті, з вивозом безродних. Значить, у вас зараз з транспортом проблеми. З транспортом ми рішимо цю проблему. Ну, це не завтра, ви ж розумієте. Просьба, все-таки, Сергей Павлович, в кратчайшее время заключите договор, прям вот мое указание прямое, заключите договор с предпринимателями, которые имеют транспорт. Только проверьте, чтобы этот транспорт, пример, вы, вы знаете, какой документ. С вашим предприятием, предприятие коммунальное, является нашим предприятием. И занимайтесь. То есть вы заключаете тогда договор с вами, вы договор подряда на вывоз, у кого есть транспорт, и все контролируете. И просьба, Сергей Павлович, на будущее. Я смотрю по кладбищу, у нас там какие-то начинаются движения среди предпринимателей, непонятно. Значит, давайте в ближайшее время соберем предпринимателей, мне меня в кабинете, которые ошляют деятельность перечень мне этих предпринимателей, которые ошляют деятельность на кладбище, пожалуйста. В кабинете. От вас претензии. То есть, если ты шляешь деятельность на кладбище, и ты считаешь, что ты похоронил, деньги взял и убежал, наверное, так не будет все-таки. Значит, предприниматели, которые шляют деятельности, ну как на предприятии, человек шляет работы какие-то, пусть себя ж убирает, какие-то делает благоустройство. Пожалуйста, Ирина Павлович, перечень предпринимателей. Э, претензии, претензии, кто недобросовестно вообще, кто считает вообще, как говорит, в отказе, кто вообще считает, что мы тут никто, и звать нас никак. Но пока земля это наша на кладбище. Предприятие коммунальное там главное пока. Да, поэтому давайте так, вот эти вот первые вопросы. Это договор, и второй это по предпринимателям общее собрание и претензии от вас, кто чем занимается, кто, кто не выполняет, кто вообще не закон ошляет, Пожалуйста, будем искать и так далее. И будем двигаться дальше, потому что на кладбище должен быть порядок. Но не может город полностью там и косить, и убирать, они только будут зарабатывать деньги. Так не бывает. В этом направлении работа сейчас ведется. Провелися переговори з одними частних предприємства по транспорту. Скоріше, ми знову повернемо цю услугу по тогда, через підприємство. що було, ну і так далі. Я думаю, буде нормально. Після спалаху захворювання на трихіне льоз в Кривому розі розпочались перевірки жовтоводських ветеринарних лабораторій. Як виявилось, ні одна з них не відповідає вимогам. У нас в городе три лаборатории ветеринарно-санитарной экспертизы при рынках. Что хочу сказать. Значит, только в одной лаборатории у нас исследуют мясо. В двух других этих исследований не проводится. Ну, однако... Какой лаборатории исследования мяса? То есть, какая лаборатория соответствует требованиям стандарта? Центральный рынок. Ни одна не соответствует. Я хочу сказать вообще, я не знаю, как работают сотрудники лаборатории, и им, конечно, огромное спасибо за то, что все-таки э, ну, оборудование для исследования, оно поверено своими силами, они проводят эти исследования. Однако условия, в которых они проводят, ну, крайне печальные. Поэтому мы будем, конечно, смотреть, думать, что можно сделать, потому что люди работают без воды, даже вплоть до того, что я не говорю... Горячая ну, за счет да, резервных каких-то. Даже есть у нас отсутствие холодной проточной воды. Помещение есть без отопления, поэтому тоже как-то вот ну, ситуация не очень. А в каком, на каком рынке у нас мясо, в принципе, проходит полную поверку? Ну, на, ры, на рынке центральном. рынке. Да, да. Поверха. Там есть комната, которая предусматривает проведение специальных исследований. В тому числі трихіналаскапія. Конічна, ну будемо смотрети, будемо спілкуватися, будемо знаходити якісь виходи із даної ситуації. До слова сказати на минулому тижні в місті зареєстровано шість випадків кишкових розладів. Чи інфекційні вони медики поки сказати не можуть.